И я помню свое творение Создателя. И я помню, как она меня создавала. И я чувствую, как она сомневается и злится. Она переживает о своем решении. Она хочет убить свое творение. Я еще маленькая и нахожусь в космосе твоей утробы. Но я уже понимаю, что меня не хотят. И мне так страшно, холодно и одиноко. Меня окутывает туман твоей злости. Через пуповину я втягиваю твой яд. Я слышу, как ты ругаешься. Я чувствую, как вселяются программы разочарования от принятого решения. Ты передумала назло тем, кто уговаривал меня убить. Меня начинают атаковать микроорганизмы, грибки и вирусы. По твоему импульсу несогласия я сражаюсь за жизнь, поглощаю твою боль, страх, раздражение. Я жадно забираю все полезное, что в тебе еще осталось. Мне нужно выжить любой ценой. Я не хочу в этот жестокий мир. Я не напиталась. Я чувствую, как меня уже ненавидят. Но я помню свой изначальный код монады души, и я сохраню его любой ценой.